буду делать фальш-камин. Размеры моего камина вы можете видеть на экране. Начну с того, что буду расчерчивать коробку из-под телевизора. Больше мне коробки не понадобится. Далее я буду расчерчивать топку. Топку я буду расчерчивать так, чтобы я могла разрезать ее и загнуть вовнутрь, и чтобы она у меня была до упора, до стенки задней. Далее в видео я все это покажу. Вот о чем я говорила. То есть они у меня прям до упора, до задней стенки. Чтобы мне не приклеивать кусочки. Ну а то, что у меня не хватило снизу, я буду добавлять из тех кусочков, которые у меня остались все-таки. Я использую для этого бумажный скотч. Боковые стенки топки я буду приклеивать на горячий клей. Теперь я вырезаю верх нашей топки. Для этого я использовала крышку. Сначала я вырезаю одну половинку, и по этой же половинке я буду измерять вторую, чтобы было одинаково.